Ребят, всем привет. Вот бывает, обувь скрипит, и заказчикам это не нравится. Бывает, что подошва скрипит при трении. Бывает, что стелька не приклеена. Бывает, что супинатор сломан. Короче, 2 дня я уже вот так вот хожу. И заказчик у меня тут ходил. Ну ничего не скрипит, а. Ну что мне делать? Что еще может скрипеть, а? Всякое уже и так, и сяк, и... Не скрипит. Вот что мне делать? Просто так деньги брать с него? Ничего не буду делать, короче. Может, вы знаете, какие варианты еще, а? Ну вот не скрипит.